рассказать о том сражении, которое проходило в Беларуси одновременно с битвой за Верден. Et je voudrais dire juste quelques mots sur la bataille qui a eu lieu au Bélarus en même temps que celle de Verdun. В первый же день битвы за Верден французское командование обратилось к русскому с просьбой о помощи. Le premier jour de la bataille de Verdun, le commandement français s'est adressé à l'armée russe afin de demander de l'aide. Оно попросило устроить в Беларуси наступление на немцев, чтобы отвлечь их внимание от Вердена и ослабить их натиск на Верден. Donc l'armée française demandait donc de lancer une offensive sur la ligne de front bélarusse pour attirer l'attention des troupes allemandes et donc affaiblir l'attaque qui se passait en même moment à Verdun. Русская армия не была к этому готова, потому что эта просьба была очень внезапной и не было в достатке снарядов, фуража для лошадей, еды для солдат. Pourtant, l'armée russe n'était pas du tout préparée, on manquait de fourrage, de munitions, d'hommes. Но долг союзника был выше всего, и это наступление началось. Оно продолжалось 2 недели без перерывов. Mais en tant qu'alliés, on n'avait pas le droit de dire non, et l'opération a été lancée et elle a duré 2 semaines. За 2 недели этого адского сражения в Беларуси было убито и ранено 78 тысяч офицеров и солдат. En 2 semaines de ces combats, au total, au Bélarus, il y a eu 78 000 officiers et soldats qui étaient soit morts, soit blessés. За эти 2 недели их погибло больше, чем всех военных Канады за всю войну. Ce qui fait que la quantité de morts et de blessés pendant cette opération dépassait celle des Canadiens qui étaient morts en tout. К сожалению, в Советском Союзе подвиг этих людей был забыт. Malheureusement, sous l'Union soviétique, l'action héroïque de ces personnes a été complètement oubliée. И, к сожалению, о них редко вспоминают во Франции, например, в книге маршала Петена, которая вышла в 1929 году, о том, что защитникам Вердена была оказана помощь в Беларуси, не упоминается вообще. Et on n'en parle pas beaucoup en France, semble-t-il, puisque même dans les mémoires du maréchal Pétain, où il parlait des Alliés, il ne mentionnait pas l'opération biélorusse. Je ne sais pas si le maire le savait, parce qu'il est prof d'histoire. Notre maire est professeur d'histoire-géographie. Наш мэр является вообще преподавателем истории и географии. Интересно, знает ли он об этом факте. Final, vous voyez? Oui, mais il y avait un front russe. Oui, mais sans plus, quoi. Oui, ça reste dans l'imaginaire. C'est vrai qu'on a du mal à s'imaginer ce qui s'est passé sur le front russe, pendant que nous, on avait aussi la guerre, en fait. Буду за себя говорить, но мне кажется, что я до сих пор не знала об этом факте, о том, что вообще русская армия сражалась, армия Российской империи сражалась в то же время, что и мы, и что это иногда было и за Францию в том числе. У нас как-то в коллективном сознании нет этой идеи. Нам трудно представить, что события были какие-то еще на фронте, как он получается. On a plus d'informations pour la Seconde Guerre mondiale, on connaît les batailles de Stalingrad et tout ça, mais c'est vrai que pour la Première Guerre mondiale, on n'a aucune information. Moi, personnellement, bon, après, là, sur le front russe, non. Notre maire, peut-être que lui, il connaît plus, parce qu'en tant que prof d'histoire. Ну да, я действительно лучше знаю события Второй мировой, как-то они более известны, а вот может быть наш мэр будет лучше об этом знать, потому что он преподаватель истории. Первая мировая война – это страница истории, которая нас связывает, Беларусь и Франция, потому что как Франция, так и Беларусь сильно пострадали от Первой мировой войны. Линия фронта проходила по территории Беларуси, так же, как она проходила на территории Франции. И я сам выхожу из севера Франции, и деревня моих предков была на линии фронта и была полностью разрушена, так что эта история, она мне лично еще и близка. И мне было очень интересно сегодня побывать на этом музее, потому что именно битва у Нароча
это для нас значимое событие, потому что, как вы знаете, эта битва была начата российским императором для того, чтобы облегчить ситуацию на Западном фронте, где немцы в начале 16 года начали битву в Вердене, которая была для Франции решающая битва, потому что цель немцев был пробить фронт и захватить Париж. Вот, поэтому тот факт, что здесь открыли, начали эту битву, помешали немцев переместить силы с Восточного фронта на Западный фронт.